Здесь противопожарная сигнализация самая современная, с речевым оповещением в каждом корпусе. Ворота костра под неусыпным наблюдением чоповцев. На случай обесточивания корпусов имеется собственная подстанция. 8 видеокамер круглосуточно следят за 2 входами и за всеми корпусами, в том числе и корпусом столовой. В этом году мы заключили договор с ЧОП «Редут». Наши тамбовские ребята. Вот они круглосуточно ведут журналы только по паспортам, вход родителей. Ну и, соответственно, когда вот проверяете, вы сообщаете мне, я уже выхожу вас встречать. Выходить и встречать проверяющих народных контролеров, показывать и рассказывать пришлось недолго. Уютные корпуса, новые санузлы, отреставрированная столовая. Все сотрудники лагеря прошли инструктаж и хорошо знают, как вести себя в чрезвычайной ситуации. Гостей в первую очередь интересовала готовность лагеря к работе. В первую очередь интересует безопасность. Пожарная безопасность, наличие круглосуточной охраны, это соответствие всем санитарным эпидемиологическим требованиям. Мы проверили практически все, и на первый взгляд лагерь готов. Это очень радует. И самое главное, что есть охрана, есть все необходимые средства для того, чтобы какие-то, если ситуации возникнут, персонал готов. Есть круглосуточный врач, медсестра. Мы посмотрели очень много, и лагерь готов. Проверки народных контролеров будут продолжены и в других лагерях области, загородных и пришкольных. В костер же народные общественники пообещали вернуться и во 2-ю, и в 3-ю лагерные смены. Юлия Андреева, Игорь Шмырев, Котовские новости.